Здравствуйте, мои дорогие любители сказок! Сегодня я вам расскажу новую историю про дракончика Визаурика, о его приключениях в волшебной стране Ветряндия. Итак, новый ветер. Глава 1. Ветряндия. Недалеко от долины счастья располагалась страна ветров – Ветряндия. Страна эта была обнесена высокими горами, поэтому проникнуть туда было очень сложно. Управлял страной король ветров Шуст. Жил он в замке, только замок этот был очень странным. В окнах не было стекол, а меж комнатами не было дверей. Проемы были, а дверей не было. Даже входной двери не было, что всегда удивляло гостей. А король Шуст говорил, что сделано это специально, чтобы в замке всегда гуляли ветра. Вокруг замка был ров с водой, а так как в замок постоянно влетали и вылетали ветра, то вода в нем бурлила, как настоящее море. В этой ветреной стране всегда дул ветер, а когда ветра ссорились, начиналась настоящая буря. Ветра, которые жили в Ветряндии, селились не в домах, а в ветвях могучих деревьев. Очень уж они любили качаться и шуметь в листве. Каждый год король Шуст покупал саженцы деревьев в долине счастья и высаживал их в своей стране, чтобы ветра могли себе выбрать домик по вкусу. Некоторые ветра любили селиться на фруктовых деревьях, вдыхать их аромат во время цветения, сбрасывать фрукты, когда те поспеют. Другие любили селиться в хвойных деревьях, потому что хотели, чтобы их дома всегда были зелеными. Третьи очень любили могучие дубы, четвертые – нежные березки, пятые хотели жить в деревьях с желтыми или красными листиками. Кто-то хотел жить в настоящем тропическом лесу, чтобы качаться на лианах. У каждого ветра был свой вкус и свое представление об идеальном деревце-домике. Хорошо, что в долине счастья, в волшебном саду, эльфы могли вырастить любое дерево. И это очень радовало жителей Ветряндии. Ветра были очень трудолюбивыми. Они постоянно надували волшебные кувшины своим дыханием, аккуратно запечатывали их и отправляли в разные королевства. Каждый кувшин был подписан, чтобы знать, какой в нем ветерок. Южный ласковый, ледяной северный, восточный суховей или западный с дождем. Эти кувшины рассылались в разные королевства, потому что без ветра очень сложно жить, почти невозможно. Подумайте сами, как будут парить орлы в вышине без ветра, а кто охладит в жару, если не свежий ветерок, или принесет облака с дождиком, чтобы поливать землю, кто поможет деревьям сбросить созревшие плоды, как будет летать воздушный змей без ветра. Вот и получается, что без ветра никак нельзя. Все ветра это знали и поэтому всегда качественно выполняли свою работу. Глава 2. Наследник. И вот настал в Ветряндии день, когда у короля Шуста и его жены Флёры родился наследник. В королевстве все радовались, поздравляли короля с королевой, и каждый приготовил свой подарок. В честь рождения принца в королевстве был назначен бал, куда пригласили гостей со всех ближайших королевств. Этот бал был непростым праздником. На нем принц Ветерок должен будет первый раз подуть, и все узнают, каким ветром он станет. Теплым или суровым, суховеем или повелителем дождей, может быть настоящим вихрем, а может еще каким ветром, каких не было раньше. Глава 3. Подарок. Все с волнением готовились к балу. Принц Ящерис Рисер велел построить около замка короля Шуста фонтан, как в его стране, чтобы юный ветерок мог развлекаться около него. Звездочки из ночной страны вместе с королем месяца изготовили королевское ожерелье, которое ослепительно сверкало. Гномы приготовили целый горшок золота. Горный царь велел упаковать самую красивую скалу, с которой юному принцу будет удобно развивать ветра по всему миру. Повелитель глубин морских со своими братьями
взбили морскую пену, чтобы принцу было веселее плескаться. Каждый хотел удивить и порадовать ветерка. Принцесса Альвиния со своими придворными тоже обсуждали подарок, который преподнесут наследнику. «Подарим много сахарных косточек», — сказала Кудряшка. «Нет, букет из цветов, которые растут в волшебном саду», — возразил Визаурик. «Нет, мороженое», — прогремел Камруш. Все наперебой предлагали то, что любили сами. «Послушайте, мои дорогие жители Долины Счастья», — прервала их королева Альвиния. «Все ваши подарки хороши и заслуживают внимания, но нам нужно что-то необычное, что-то волшебное». Все затихли и стали думать, что же такого волшебного можно подарить ветру. Но у Кудряшки в голове все время возникали мысли о косточках. У Визаурика и эльфа о цветочках, то красных, то желтых, то беленьких в крапинку. Пегасик думал, что лучше новой уздечки вообще не может быть подарка. Повелитель озер Азелиус предложил золотых рыбок. Долго они думали, пока тишину не нарушил волшебник Мираль. «Есть одна вещь, которая сделает юного принца самым могущественным ветром», — произнес Мираль. «Это волшебный рог. Только владеющий им должен быть очень осторожным. Если этот рог попадет в злые руки, то много бед может произойти». волшебный рог!» — радовались все вокруг. «А что же он делает?» — спросил дракончик. «Тот ветер, который первым дунет в волшебный рог, станет навсегда его хозяином и будет выдувать самые сильные ветра. И эти ветра, которые вылетят из рога, смогут долететь в любое королевство. Если этот волшебный рог будет в руках мудрого правителя, он облегчит работу ветрам, а если попадет к злому, то может вызвать ураганы по всему миру и многие королевства уничтожить. Король Шуст и королева Флёра очень мудрые правители. Я уверена, что их сын будет таким же, и волшебный рог принесет им только пользу», — ответила королева Альвиния. «Дорогой Мираль, где же нам взять этот рог?» «В стране лугов и лужаек живет пастух Синар, который круглый год пасет волшебных овец. Из их шерсти мастерицы шьют плащи-невидимки. И есть в стаде баран, который носит волшебные рога. Каждые 100 лет он сбрасывает по одному волшебному рогу. Как раз завтра будут очередные 100 лет, когда баран сбросит волшебный рог», — сказал Мираль. «Надо срочно поехать в страну лугов и лужаек и обменять этот рог на что-то волшебное», — предложила Альвиния. «Да, но только с пастухом очень сложно договориться. Ему для себя ничего не надо». «Как же быть?» — расстроились жители. «Милый Мираль, ну придумайте что-нибудь». И Мираль стал думать. Несколько часов он неподвижно сидел с закрытыми глазами и думал о том, как уговорить Синара подарить им волшебный рог. Визаурик с Пегасиком даже подумали, что волшебник уснул, но тут Мираль открыл глаза и произнес: «Я знаю, на что согласится поменять Синар волшебный рог». «Говори быстрее», — обрадовались все. «Слышал я, что Синару нужна собака, чтобы пасти стадо, но собака не простая, а волшебная». Все медленно обернулись в сторону Кудряшки и посмотрели на нее. «Вы что?» – затявкала Кудряшка. «Меня нельзя отдавать! Я же вас люблю!» «Никто никого отдавать не будет», – успокоил всех волшебник. «Фух!» – с облегчением выдохнула собачка. «У меня есть волшебное снадобье, которое называется «Сделай два». Выпьешь его, — обратился он к Кудряшке, — и вас станет 2. Вторую волшебную собачку мы подарим Синару». Так и сделали. Только перед тем, как выпить снадобье, Кудряшка очень волновалась и говорила всем, чтобы ее не перепутали, когда будет 2 собачки. Глава 4. В гостях у Синара. Мираль с другой волшебной собачкой прибыл к Синару. «Здравствуй, дорогой Синар!» — приветствовал Мираль пастуха.
«Здравствуйте, гости дорогие!» — отозвался могучий Синар. «Что вас привело в мои луга?» И Мираль поведал ему все о том подарке, который они хотят сделать юному ветру. Синару очень понравилась их идея, а еще больше собачка, которую привез Мираль. Она была такая же кудрявая, как и его овечки, да еще умела раз в месяц исполнять желания. Синар с удовольствием поменял волшебный рог на собачку. Глава 5. Юный принц. В Ветрянде все было готово к празднику. Гости подъезжали и, обдуваемые южными теплыми ветрами, проходили в замок. Скоро начнется церемония, где все будут вручать принцу свои подарки, а потом юный наследник сделает свое первое дуновение. Гости одаривали принца своими подарками, все веселились, смеялись, когда королева Альвиния преподнесла волшебный рог. Это не простой рог, а волшебный. Кто первым подует в него, станет самым могущественным ветром, сможет выдувать самые сильные ветра и принесет много пользы, сказала Альвиния королю Шусту и вручила рог принцу. Вдруг все притихли, а потом в толпе зашушукались. А почему это самым могущественным должен стать молодой ветерок? Рог надо отдать самому сильному северному ветру. «Нет, нет, отдайте рог мне!» — кричали со всех сторон. «Я лучше буду им управлять!» И начался тут такой переполох. Король Шуст пытался успокоить ветра, но они настолько расшумели, что началась настоящая буря. Все летало: стулья, цветы, камни, морская пена. Неизвестно, что было бы дальше, но тот наследник, которому подарили волшебный рог, взял и дунул в него. Все вокруг замерли. Ввысь из волшебного рога взметнулся самый настоящий вихрь. Он дунул еще раз, и от этого звука горы затряслись, и камни с них посыпались. И с такой силой выдувал звуки из волшебного рога принц, что никто не мог противостоять ему. Ветра покорно склонили головы перед юным наследником. Им было очень стыдно за свое поведение. А ветер, который получился из волшебного рога, полетел на море, где одиноко грустил кораблик, потому что никак не мог поплыть. Ветер был очень сильный, он с легкостью наполнил паруса кораблика, и тот весело поплыл по волнам. Так на свет появился морской ветер, ветер кораблей. Теперь все ветра принца отправлялись в моря и океаны, помогая кораблям путешествовать между королевствами. Юного ветра назвали Силат. Он вырастет и станет очень хорошим правителем. Ветряндия также будет процветать и радовать всех своими ветрами. До новых встреч!